Второе, что не нужно делать со стиральной машиной, это после стирки оставляйте люк закрытым. Постирали, достали белье, откройте люк, приоткройте порошкоприемник. Не забудьте вытереть вот это место в манжете, для того, чтобы там не оставалась влага и не скапливалась, не образовывалась плесень. Все это высохнет, выветрится, и можно лоточек закрыть, прикрыть люк, при этом оставить небольшую щель для того, чтобы там не скапливался затхлый запах. Иначе откроете и задохнетесь.